Всем привет! Сегодня у нас на ремонте Cadillac Lincoln 2017 года. Пошел звук со стороны пассажира, с головы двигателя по правую сторону. С правой стороны шел щелчок такой, стучащий. Пришлось снимать клапанную крышку, и там обнаружили, что есть зазор между роликом и штоком. Сейчас покажу. Дальше с чем столкнулись, сняли клапанную крышку, вышел зазор, и как оказалось, гидрики стоят не в голове, как у всех машин, а в самом блоке двигателя. В интернете, в принципе, много есть роликов, где рассказываются всякие проблемы, но здесь чуть-чуть другая проблема. Там в основном все жалуются на то, что проворачивает гидрик вот в этой постели пластиковой. Якобы там фиксатор, не якобы, срывает фиксатор, вот держит форсунку, чтобы она не проворачивалась, так как у гидрокомпенсатора есть свой ролик, который вращается по распредвалу. Распредвал стоит вот там в середине мотора, и распредвал напрямую давит на гидрик. Но тут вышла вообще другая проблема. Короче, сам гидрокомпенсатор, получается, он сжался и так и остался в этом положении. Вот голова. Вот два вида. Это считается активные гидрики с пружинками. И вот разница. Видели? Пружина одна сжалась, и все не работает. Слава богу, ничего не испортило. Вовремя, получается, все обошлось. Вовремя залезли, разобрали. Даже ролик здесь, в принципе, хороший. Распредвал не испортило. Обычно в постели проворачивает гидрокомпенсатор вот так боком, и начинает распредвал сжирать сам себя и гидрокомпенсатор. Вот, у нас пластик все в порядке. Вот рабочий гидрик. У него даже зазорчик тут есть. Вот, смотри, чуть-чуть должен зазорить. Сейчас придут новые гидрокомпенсаторы, поставим. Так что вот такая проблема.